кто к горестям другого глух и слеп, собою представляет солнце склеп, ладони жизни безыскусный слепок. Чужая боль немножечко твоя, здесь многое исходит из тебя. Так дерево рождает пряди веток. Плетется паутина там и тут, выстраивая правильный маршрут, не требуя вселенских навигаций. И в сети завлекая, тут же с нас сбивает спесь, коверкает баланс, чтоб знали вкус провалов и оваций. Чтоб жили, помогая тем, кто слаб, чтоб жизнь любили больше всяких злат, чтоб отдавали тем, кому нужнее. Закон гласит, кто сердцем отдает, всегда к мечте своей тропу найдет, жизнь лучшая вернет ему позднее. А тот, кто тешит эго, не боясь, другим смеясь, под ноги сыпать грязь, свое однажды встретит отражение. Как смерть придет и заберет с собой все то, на что был дан кредит земной, а долг продлит на новое рождение, так карма возместит ущербы всем, кто был с другим под тяжестью проблем и помогал, чем мог, и был приветлив. А тот, кто к бедам прочих слеп и глух, однажды и к себе утратит слух, за все пред мирозданием ответив.